День добрый, уважаемый. Сегодня распаковочка. Это, так сказать, мой новогодний подарок самому себе. Данная посылочка была произведена 2 января, когда все еще, говорится, пили. И на аукционе я вот купил вот эту вещь у вот этого вот продавца Техас Coolcraft. Очень советую обратить внимание на этого продавца тем, кто является владельцем мультитулов. Он занимается тюнингом мультитулов, и иногда у этого продавца есть в наличии лезвия для лезвиомана Wave с клинком S30V и 154 cm. То есть, если кто-то ищет именно клиночек получше, чем 420 на Wave, то обратите внимание еще раз на вот этого продавца. У него иногда проскакивают именно такие лезвия. Так, что же ко мне пришло за 20 дней? То есть обращу внимание, что пришла посылка классической почтой американской US Postage. Так. Как видите, цена обошелся мне тул $36. Почему, собственно, я купил данный тул, сейчас вы увидите. Обалдеть. То есть, несмотря на то, что тул позиционировался как БУ, мне никаких, собственно, претензий нету. Очень хорошо. Так, теперь самое главное, почему именно этот тул и почему именно БУ. Это клинок. Клинок плейновый, то есть на данной модификации скелетула у всех практически клинок серейный. У этого клинок плейновый. Именно поэтому я взял у этого продавца. Ну что, шикарно. По-моему, заточка тоже. Это липкая бумажка. Надо немножко подточить клинок. Клиночек немножечко. Ага. Видно, да? Засветы. Клиночек надо немножко подточить. Но в целом, во всем остальном шикарно. То есть небольшие следы использования. Вот немножко щеточкой почистить, и будет отлично. Шикарно. Я доволен покупкой. То есть легкое такое БУ. Чуть-чуть, видимо, пользовались этими битами, и все. Отлично, отлично, просто отлично. Хороший продавец, хороший тул. За этим все. Пока-пока.